Друзья, всем большой привет! Начинаем новый влог. Новый влог начинаем опять про кемпинг. Поехали отдыхать. Вот Семушка. Все собрали. Поля не хочет. А что, я вот так могу снимать. Поля не хочет, Дима не хочет. Сказали в следующий раз, чтобы не набаловаться, не так часто. Вот. И Поля говорит, вообще, говорит, я на день рождения там это праздновал, мне очень понравилось, я, говорит, не хочу терять это чувство. Говорит, сейчас поеду туда, и как будто мой день рождения прошел обыденно, а сейчас у меня в голове, как будто мой день рождения прошел супер-пупер. Ну, короче, просто не хочет ехать, хочет дома отдохнуть. Вот, Дим будет дела делать, вечером отдохнут от нас. Мы поехали. У меня насморк, 3-й день уже. Ну, ничего, сейчас в море... Ну, я и капли капаю, и порошочки пью. Лучше уже, меньше чихаю. Сейчас в море покупаюсь, все пройдет, на камушках погреюсь. Вот. Паша мне тут очки подогнал. Я вообще в очках не хожу. Я в них запинаюсь, я не знаю. Мне вообще неудобно ходить в темных очках, я не привыкла. Ну, от солнышка вот так, чтобы не щуриться. Едем на новый кемпинг, на 9-й километр. Вот, там все бронируется в телефоне, очень удобно, все уже оплатили. Вот. Ну, все вам покажем. Мест вообще нет там, на выходные вообще мест нет, все забито. Вот. Нашли место около моря. Вот. Нам же еще место нужно, чтобы подъехать на машине, чтобы выгрузиться, но машину там нельзя оставить, надо будет ее отогнать на стоянку. Вот. Ну, в следующий раз, может быть, найдем где-нибудь там в зеленушечке. Короче, поехали с нами, все вам покажем. Заехали на заправочку. И знаете что? Я забыл купальник. Всем собирала одежду наверху. Думаю, сейчас пойду вниз. Он у меня там висит на сушилке. Возьму. И не взяла. Вот. Сейчас, может, там где-нибудь посмотрим, может, где продается. Или буду так. В шортах купаться и в футболке. Вот. Вон Семушка. А у нас сейчас другая машина. И тут багажник больше. В прошлый раз, помните, мы ехали как килька в банке. Там все было забито, тут все было забито. Сейчас прямо, смотрите, ни у Паши в ногах нет ничего, ни у меня. И вот это вот все мы просто сюда положили, а могли бы туда все уложить, убралось бы. Так что Дима, Поля, Сема сели, и все было пусто. Багажник, короче, больше. Ну и кофр наверху, конечно, полный. Решили сразу заехать в Магнит. Вот. А, пятерочку. И смотрите, сколько тут точек всяких. Вот. Сейчас зайду, посмотрю купальник. Ну вот, мы прибыли на место. Вот здесь у нас у них такой, видите, обычный неприглядный вагончик, пляжный кемпинг, 9-й километр. Его даже как бы и не видно, может быть, с дороги. Когда вот берег мечты, ну он следующий, его, конечно, с дороги хорошо видно. Там огромный корабль, огни, все сверкает. Но этот кемпинг намного благоустроен, намного лучше. Здесь все как бы для людей сделано. А на береге мечты, ну просто берег. Там только 2 туалета, и вот они в этом году баню сделали, и все. О, все, мы уснул, смотрите, мы купили всякой еды. Сейчас приедем, будем все раскладывать. Паш себе кофточку купил, бандану, а я себе купила купальник красивый. Вот такой вот цвет у него. Сейчас приедем, я вам покажу. Тут вот на бретелечках, блин. Такой симпатичный. Вот. Ты что, Сем, себе купил? Ничего. Сема тоже такая есть белая кофта, как у Паши, вот эта с капюшончиком. Но он ее почему-то не взял. Вот сейчас нам откроют ворота и поедем вон туда вниз. Вообще все серьезно. Там договор подписывают между вот кемпингом и между кто на нем отдыхает. Все серьезно. А там мы просто приезжали, все, денежку отдавали и ехали. Они только быстренько номер записывали машины. И все. Ну, потом периодически, наверное, ходят, смотрят, ну, уехал ли этот номер или нет. Здесь он стоит, все расписывается. Ну, правильно.
Солидная компания. Семушка. Жарко. Хотя бы кондиционер. Да он что-то вот плоховато. Хоть как-то, у меня ничего. О, вот. Зато мне мясо дают. Смотри, здесь как в Турции выдают эти браслетики, да? А то, что мы на 4 забронировали, ничего он не сказал? Вернули деньги. Да? Мы сначала думали, что все же с нами кто-то поедет, хоть один. И Паша за 4 оплатил. Сейчас вот вернули деньги. Получилось за 3. Сколько, Паш, вышло за 3? 800 рублей мы вернули. А заплатил ты сколько? 3... 200. 3200 минус 800. Это сколько? Не знаю. Вот. 2400. Нормально. А на том кемпинге, там без разбора, мы хоть за 3, мы сколько раз ездили втроем, Вот хоть за Вот 5, эти мне места нравятся. 3000. Вот эти мне места Вот смотрите, тут есть и домики, ну потом пойдем гулять, вам покажем. Здесь есть вот нравятся. Вот эти места. два, вы видите, место номер 6. Видишь, 6 спустился, помылся, умылся, пошел покушал. Душ. Вот это место тоже классно. Тут прямо у моря. Прямо рядом с А это вот как столовая. Здесь можно смотрите. окрошки покушать. Здесь вот детская площадка. Мы потом пойдем, все покажем. Здесь Смотрите, вот души, раковины. Сидишь на Это море, кафе, смотришь. да. Мы тоже сюда вечером пойдем посидеть. Смотри, вон туда есть дорога. Можно наверх туда прогуляться. Тут можешь погуляться, да, и везде есть свой номер. То есть вот нам как дали номер, мы точно знаем, что мы на него приедем и встанем. Вот, а когда, конечно, едешь на кемпинг «Берег мечты», просто платишь, а там уже разбираешься сам. Вот Хватит обидно. тебе места или нет. И вот обидно, у них у всех есть машины, где можно поставить, а у нас там нельзя машину ставить. Мы Ну, должны назад машину. Нам вон беседочки. Вот беседка — это тоже отдельное место. Он 78. Так, Место 11. мы поехали через верх. Вот, вам, кстати, покажу сейчас верх купальника. Вот так он выглядит. Сам покажи сзади, как выглядит. Ты куда в сторону-то показывал, Семен? Так, а здесь даже генератор. Короче, вот наше место. Будем раскладываться. Потом покажу. Большую часть мы разложили. Ну, это вы все уже видели. Сейчас тут мы еще все уберем. В этот раз, смотрите, взяли нарды. Взяли одну только вот эту раскладушку. Там не только надо, там еще есть еще. Пледы. Осталось повесить фонарики. Так, и взяли вот одну раскладушку. Надо было вторую взять. Ну, так вот кому-то полежать здесь. Это пока тут сложили. Ну, что? Пусть тут лежит пока. Потом уберем, да, Семен? Ну, да. Наверное. Ты же здесь мы сейчас повесим же простынь. Не мешается, он можно в угол. Можно и тут, места много. Так, кухню разложили. Опять взяли вот эту вот помпу электрическую, очень удобно. Смотрите, какой я купила баночку в магните. Насыпала сюда соль. Вот, дом буду использовать, не знаю подо что. Под какую-нибудь крупу, может, под сахар. Да. Хорошая банка. Так, здесь у нас сумка-холодильник. Сейчас покажу, что взяли. Пиво безалкогольного Паша набрал целую кучу. Ну, чтобы вот так вот днем пить. Вот. И не воду, не газировку, а вот пиво вкусное. 10 банок. Вот такой вот это я себе взяла. Тут у нас куриный шашлык. Шашлык из свинины. Надо быстрее, а то разморозится. Пачка масла. Сыр. Это я буду делать горячие бутерброды на решетке. 2 пачки вот таких вот котлет. Хочу пожарить их на сковородке. И потом тостовый хлеб. Так, быстро закрою. Потом вот этот вот тостовый хлеб буду использовать. С одной стороны помажу маслом, с другой хочу вот соусом. Ну, что-нибудь придумаю. Сыр. Так, взяли вот такие вот слойки.
лаваш, чиабату. Вкусные какие-то, смотрите, лепешки. 2 штучки. Так. Здесь у нас приправы, томаты с чесноком, смесь перцев. Это суп Паш такой захотел со звездочками. Чакравин взяла. Мне нравится эта лапша, ее надо варить 5 минут. Вкусная, такая жесткая. Фольгу саянскую, картошку, может, буду запекать. Так, чипсики, масло, шашлычный. Этот кетчуп, горбуш тоже хочу также бутерброды сделать. Укроп. А здесь у меня всякая такая вот лежит. Пакетики, аккумулятор, лук, картошка, досточка. Ну, все такое. Говорят, можете, говорит, генератор включить. Может, вот если столба свет взять, он говорит, 400 рублей, говорит. Я говорю, да куда приносится? Я говорю, давай мы подключимся. Она говорит, ну, скажете, говорит, подключим. Ну, ладно. Вот это вот Паша купил опять в магазине, в турецком, да, Паша? Ему нравятся вот такие вот штуки. Мне не очень, для меня они жирноваты, а вот эти пироженки мне нравятся. Вкусные. Так, кофе, чай, помидорки, черри, огурцы, перец болгарский. Класс, красный лук хотел купить, забыла. Здесь у нас бумажное полотенце, бумага, тарелочка тут есть одноразовый, сок. Ну, такой еще чак-чак купили. И вот такие вот, восточный десерт. Так. Здесь тарелочки. Ну, все, разбираю дальше. Что я хотела вам показать. Вот купальник. Так вот выглядят трусы с этими штучками. Да, надо издалека показать, да, Паш? Нет, вообще не надо. Купальник-то? Покажи шорты мои. И вот такие там были шорты. Ну, прикольные. И шорты, и плавки прикольные. Хороший купальник. Мне понравился. Удобненький такой. Так, ну что, будем дальше раскладываться. Осталось чуть-чуть. Пойдем купаться. Так, ну здесь органайзер я заполнила. Здесь опять взяли лекарства. Это мне от насморка. Вот такой вот спрей пантенол от ожогов. Энтеросгель. Антимакс вот я сейчас пью. Нурофен. И смотрите, что я себе купила. Омега-3. 1000 миллиграмм. Ну, тут в сутки надо выпивать 2 капсулы. Сегодня утром уже выпила. Взяла на завтра. Так, и взяла себе еще, вот буду делать масочку. И еще я тут себе что-то взяла. Взяла себе масло ши. И взяла, буду делать массаж. Надо опять начинать. Я купила, но так практически ничего и не делала. В видео нашла, как делать. Пару раз поделала и все. И вот такой вот камушек. Вот, надо начинать делать. Все, искупалась. Вода сегодня, правда, такая, знаете, освежающая. Позавчера у нас был дождик сильный такой. Может, час шел, может, из-за этого, не знаю. Но зато не жарко. Прям так освежает. И сейчас встретили наших зрителей. Они отдыхают тоже на этом же кемпинге. Говорят, смотрели наши видео, как мы отдыхали на береге мечты. Вот. Только, блин, что-то как-то мы не спросили, откуда они, что они. Вот. Надо было их пригласить к нам вечером чай попить, пока разложимся. Вот. Но они где-то здесь, сейчас мы их, думаю, найдем. Вот, говорят, купили такую же кухню. Посмотрели нас и купили. Так что вот так что. Красота. Паш, мы сейчас будем жарить мясо. М? Как не знаю, надо жарить. Он все, мы идет, искупался тоже. Тоже хотим купить вот такой вот сап. Он прицепляется к ноге, чтобы не уплыл, он легкий. И на нем можно стоя, можно сидя веслами грести. Да, Сем? Сап хочешь? Сап. Че? У тебя лодка есть? Вон. Все, мы. Лодка. Нет, ну прикольный он. На нем можно двое ездить. Кататься вдвоем. Ну что, хочется есть. Решила пожарить. Вот.
котлеты на бутерброды. Там еще осталась пачка. Сейчас готовлю бутерброды. Один кусочек я смазала сливочным маслом, другой кусочек смазала таким вот брусничным соусом для мяса. Так, ну и что? Положу котлетку и на этот кусочек положу сейчас чизбургер. Все это накрою, друг на друга положу и на решетку. Вот такие будут бутерброды. Думаю, вкусно. Ну и здесь жарю еще котлеты. Ой, одной рукой неудобно. Крышку присосала. Ну что, вот у меня получилось 8 бутербродов. Один был простой хлеб, другой с семечками. Так вот это все получилось. Где-то есть котлетки такие, знаете, хорошо поджаренные. Потому что на этой плите как-то мне вот тяжело урегулировать. Вот самая то котлетка, не пережаренная и не это. И не недожаренная. Ну эти тоже нормальные. Все, сейчас вот так вот накрываю и отправляю на мангал. Вот так. Не успела я оглянуться, они уже пожарились. Буквально 10 секунд с одной стороны, 10 секунд с другой. Ну, у меня же здесь все готово, котлетка готовая. Надо, чтобы только расплавился сыр. А он, вот смотрите, расплавился. Ну и соус пропитал хлебушек. С одной стороны масло, с другой соус. Он даже, смотрите, успел быстро подготовить. Я даже вообще не успела ничего понять. Только поставила, отошла сюда, а там уже хлебом пахнет. Так, курочку мы пожарили. Сёма сейчас сидит там, жарит свинину. Сём, ты жаришь? Да, я вижу. А это что за кусочек у тебя тут Ну, валяется? это к тебе вопрос. Так складывал. Надо собрать, выкинуть. Вот. Тут нет собачек. Вот, мы пошли в машину, она у нас там наверху. И заодно там есть раковины, помою сковородку. Пошли в машину за насосом, чтобы лодку накачать. Ну и возьмем вас с собой. Так, вот мы вышли от нашего лагеря. И вот так вот поднимаемся в горку. Вот здесь, значит, беседка. Тут очень хорошо ловит. Wi-Fi у них есть. А еще мы заплатили за 2 суток 800 рублей за свет. Нам кинули переноску. Вот, поэтому генератор нам здесь не нужен. Короче, сутки стоят 400 рублей. Вот такая вот игровая зона. Только что-то тут пакет какой-то вылез из-под песка. Качельки, лазалки. Как-то тут они не очень прибрались. Ой, Паш, подожди, я туда схожу. Здесь можно посидеть. Кстати, вот здесь вот в кафе продается холодная окрошечка. Паша обожает окрошку. Завтра он уже нацелен, намерен сюда идти обязательно утром кушать окрошку холодную. А так можно здесь прийти. Здесь есть розетки, вот, видите, ловит Wi-Fi. То есть можно и под крышей посидеть, тенечек. Там в кафе и выпечка продается, и первый, и второй есть. Ну, завтра пойдем, я вам покажу. Так, ну и вот такой вид. Здесь сдаются домики. Вот здесь вот. Вот. Сюда даже зимой приезжают, они отапливаемые. Можно Новый год праздновать. И вот такие вот, смотрите, как кемпинговые эти домики. Дом на колесах. Там тоже кондиционеры есть. Кухня, они тоже вот сдаются. Шезлонги на всей территории пляжа. Деревянные. Вот. Красиво, вид красивый. Вот здесь у них раковины.
И там, по-моему, душ. И вот в той стороне, вот там вот, тоже есть еще душ и раковины. Мы туда еще не ходили. Вот тут раковины. Нет, это, наверное, мужской туалет. А женский туалет с другой стороны. Также раковина и женский туалет. Вот видите, свежий хлеб, маринованный шашлык, соки, воды, мороженое. Паш, ты наверх пошел? Вот, тут тоже такие же души, раковины и туалеты. И тут сдаются вот такие маленькие домики. Там домик прямо с сеткой. Сетка такая висит. Сейчас там снимают, туда не пойдем. Вот место. Есть места вот с такими беседками. Он еще одну строит, Паш. Или домик. 1С. Вот так вот тут написано места. Вот можно забронировать на сайте. Ну да, постройка нового домика. На сваях деревянные домики. Да, Паш? Да. Ну и вот здесь на стояночке у нас стоит машина. Вот тут у нас стоит машина. Тут пробочка. Офигительно большая. Он у тебя там был, в дырочке. В дырочке у меня другой насос, а который этот где? Который без... Вот тут есть смотровая площадочка. Пляжный кемпинг. Будь здоров. 9-й километр. Новые шезлонги. Где? Вот здесь другой уже кемпинг. А это какой? Этот оттуда, с этого. Со стороны. Но он похож на берег. Вот здесь можно прогуляться вечерком. Здесь тенек. Хорошо. Место номер 5С. То есть тут можно поставить палатку и беседка. На той неделе мы хотели сюда ехать. Да. Было бы классно. Ну тут до моря дальше. Насколько дальше-то? Намного. Тут близко к туалету, но далеко до моря. Ну, пошел. В любой момент сполоснул с холодненькой водичкой, освежился. Да, ну море лучше. Там сверху поднимаешься тоже места и вот так Там вот по шале кругу. есть, палатки. Шарлей? Шале. Шале? Сёма сидит в кресле, слушает музыку и жарит шашлык. Что ты скажешь мне, что ты скажешь маме, что ты сделал всех, что ты сделал сын, ты всех погубил, или ты любил, или ты любил. Камера здоровая. Всем доброе утро. Раз у нас произошел небольшой коллапс. Сегодня очень сильный ветер. Утром вот мы встали, во сколько? В 7 я встала. Ну так спокойно было. А сейчас 9 утра, прям порывистый ветер. Нет, как дунет. У всех вон все переворачивает, палатки переворачивает. Вот. И у нас шатры наверху нет никакой сетки. Мы уже открыли стенки, чтобы не было парусности. Но все равно так прям поднимает кверху, и камнями у нас привязано, и ну, в землю тут плохо вбивать. Земля очень уплотненная, короче, не вбивается. Мы все камнями привязали.
поднимает вместе с камнями. Как порыв ветра идет сильный, так все кверху. Ну, решили разобрать. Что, огоньки убрали. Думаем, вечером опять собирать. Нет, вот опять порыв начинается. Уже неохота. Вот. Ну, можно мы сейчас здесь вот накроем, можно здесь сидеть. Здесь, как видите, как тенек. Там у нас можно сделать тут навесик такой небольшой, тоже как тенек. Ну, ничего не поделаешь, бывает видно и такое. Вот. Зато теперь знаем, что совсем близко вот к морю лучше, конечно, не вставать. А где-нибудь вот там вот, в кустиках повыше. Вот у людей там, видите, деревья по бокам не так поднимает. Что, Семен? Почему? Раньше у нас машина сбоку стояла всегда, и она всегда закрывала от ветра. Ну и ветра-то такого не было. Теперь не было такого Он сейчас ветра. прям порывистый. Да. Ну, ничего не поделаешь. Ну, тоже есть плюс, знаете, завтра меньше всего собирать. Ну, а если честно, то, конечно, немножко обидно, что все разобрали, собрали, сели, все, отдыхай, только наслаждайся. Вот. Ну, ничего страшного. Как есть, так есть. Паш поехал за машиной сразу, чтобы сейчас убрать вот это все. Сема, ты что штаны-то надел? Я в них спал. Я еще не переодевался. Ой. Вон, а какой ветер дует, слышите? Прям порывистый. Ой-ой. Все ненужное убрали, теперь, по-моему, уже ничего не летает. Все нужное убрали в палатку и поехали в кафе. Есть окрошку. Нет, покажу вам. Души. Вот так вот они выглядят. Что, вполне прилично. Раз, два, три, 4, 5 душей. Горячая вода, все. Тут раковины. Ну и тут туалеты. А. Я вот в следующий раз вот это место взять, смотри, вот так вот палатку поставить, она заходит, все, считай, ну, отсюда. Здесь этот, грязно как-то. Гальки мало, песок один. Смотри, здесь беседка, здесь все, шатер ставим, а здесь вообще ничего не ставим, здесь просто можно вот наш. Тут такое меню, включенные завтраки. Тут есть такие номера, где входят завтраки. Но если ты не купил такие номера, то можете уже прийти, самому купить завтрак. В понедельник вот каша манная плюс слойка с яблочным джемом. Только это можешь купить. А вот сегодня воскресенье, например, сегодня из завтраков каша овсяная и слойка с адыгейским сыром. Можно тоже прийти купить. У них тут супы, вторые блюда, салаты, гарниры. Так, пельмешки, вот ручная лепка с индейкой, с говядиной, с вишней, с картофелем, вареники. Прохладительные напитки, морс, домашний лимонад, молочный коктейль, компот из сухофруктов. Короче, все вкусненько. Так, чизкейк из десертов и донат. У них делают после 11. Вот. Но сказали, в виде исключения нам сейчас сделают. Мы ждем. 3 окрошки. Вот такой вот вид. И вот наша окрошка. Но она на минералке. Паша, конечно, любит на квасе, но попробует. Бери, Сём, к себе что-то на подносе будешь кушать. Что, машину поставили опять. Идем в наш лагерь. Окрошку поели, мне понравилось. Такая кисленькая. Вкусно было. Но ветер не утихает. С одной стороны хорошо, прохладненько, так бывает он теплый. С другой стороны, вот видите, как с шатрами получилось. Я еще вчера не показал, здесь есть типи шатер. То есть вот большой шатер. Типи шатер номер 1. Вот, там внутри мебель есть, мангал вот.
типе шатер номер 2. И тут решеточка. Мангальчик тоже 9-й километр. Вот такая вот тут площадочка. Интересно, как там внутри, Паш. Вот столик, огнетушитель, вода. А? Это все в аренду дается. А, в аренду? И вот типе шатер 3. А вот это типа шатер с собой. Ага. Тут с 1 В по 5 В. Тут тоже прикольно. Привет. У них вот, смотри, 3 В. Вот, запомни, 3 В запиши. Пятый они будут только делать. 3 В. Нет, 4 есть, 5 там дальше. Ходим, смотрим места, куда в следующий раз мы хотим приехать. Вот 4 В тоже Всё, хорошие. 4 В, а вон там 5 В, наверное. Там нету этикетки. Нет, детки нету, но... Нет, он, скорее всего, он там, просто он без номерной, ну как бы вот там. Больше нет, его нельзя снять. Нет, тут просто либо ты все снимаешь, либо одно. Ничего. Нет, ничего такого здесь. Ну, тебе даже людей могут поставить. Да, спрятать. 1, 5, 4. А? Видишь, пятый еще, видимо. Вот еще место нормально, когда ветра нет. Нет, когда ветра нет. Это 5. Ну, смотрите, какой сегодня ветер. Ой. У нас палатка пока стоит, не шелохнется. Много людей. 14 класс. Время у нас обед. Кстати, мы вышли из ситуации. Вот смотрите, там беседка. Это место отдельное. Вот. Но сейчас там еще никто не заехал. Поэтому мы прекрасно там сидим в тенечке. Там ветерок подувает. Вот. Пьем охлаждающие напитки. У нас, кстати, сумка-холодильник еще держит. Там прохладные. Вот, хорошо. Ой, мясо. Вот сюда вот мясо поставил. Вообще ничего вчера почти не съели. Все холодненькое. И вот. Нулевочку открыли. Вкусненько. Все холодненькое. Вот. Посидели, думаю, что-то есть охота. Решила сварить суп со звездочками. Так, ну и здесь вот все сложили. Только вот эту штучку некуда повесить теперь. Ну, пусть тут лежит. Потому что все дуги тут снаружи. Вот. И Семка теперь у нас тут будет спать сегодня. Перенесли его сюда. Вот. Все хорошо. Придумаем, как в следующий раз сварить, может, какие-то там квадратики, чтобы этот шатер не поднимало, чтобы был более тяжелый. Вот, потому что, ну, не везде ж такие есть беседочки. Так, ты про корабль? Он про катамаран. Что, сейчас буду готовить суп со звездочками. Добавлю немножко картошки и добавлю укроп. Еще хочу вот это вот тоже поесть. Короче, сейчас супчик сварю. Взяли морс попить. Паша мохито. Все, мы тоже мороженое. Суп поели очень вкусно, забыла заснять даже вам. Он уже кончился. Ну что, друзья, всем еще одно прекрасное доброе утро. Семка у нас с соседями, с мальчиками поехали вот на лодке кататься. Вон, плывут. Вот. Сегодня до 12 нам надо выехать. Мы уже позавтракали, картошку жареную я вчера делала. Вот. Салат. Огурцы, помидоры и перчик болгарский, и лук.
Вот, вчера сготовили, ничего почти не съели, есть вообще неохота. Решили вообще в следующий раз по факту. Приехали, взяли немножко купатов, взяли чуть-чуть хлебушка, там перекусили, захотели еще есть, сели на машину, купили. А вот так вот закупаться, там мы же взяли и шашлык, и курицу, и котлеты. Все это мы вообще не съели. Картошку тоже зачем-то много взяла. Ну, неохота. Будем, короче, по чуть-чуть по факту. Вот, что-то здесь ведь можно покушать. Вот, окрошку ели. Каши здесь на завтрак можно купить. Короче, как захочется по желанию, так и будем есть и пить. Вот, потому что, смотрите, вот, осталось все это мясо. Это уже когда? Третий день ему. Ну, знаете, оно не скисло, ничего. Я его пробовала нормально. Оно в холодильнике было, только вот вчера вечером его достала. Вот. Половину собакам отдали. Тут собачки красивые ходят. Короче, вот так. Так что сейчас будем собираться. Я уже искупалась утром, кофе попила. Сейчас Паша пойдет купаться. Ну, я схожу еще раз. Я вам вчера вот здесь не показала. Здесь такие домики. Ну, виллы. Нет, не виллы. Просто номера. Раз, два, три, четыре, по-моему, 5 штук. У них есть свой балкончик. Там кондиционер, кухонка, по-моему. Ну, не знаю, мы внутрь не заходили. Но мы видели, что вот люди здесь сидели не на улице. У них плиточка. Они вот тут прямо на улице, на балкончиках готовили и кушали. Вот такие вот сдаются автокемпинги. Там тоже кондиционер, комнаты. Такие вот номера. Смотрите, в каждом номере мангальчик. Раз и выход сразу на море. Здесь душ и туалеты тоже. Кстати, сюда ближе идти, чем мы наверх ходим. Может, сюда ходить. Удобно тут. И вот есть баня. Короче, так что вот так что. Территория большая, так, ну, интересно тут и погулять, и побродить.